Девушка, я сейчас зачитаю. Я не девушка, меня зовут Юлия Ну я подошел, они не открывают. Я стою под дворим, а они не открывают. А можно через дырочку я сфотографирую, будет фотоаппарат. Так а что мне? Мне полностью упало надо, а не последний лист. Две минуты, сейчас принесу, да. Бачите, человек не бажает. Вы закон снимали... работать. Вы... Я не могу зайти, вы не можете выйти. У нас еще маленький казус. Я не могу прийти занять у вас заявление, что вы у вас происходит. Один ряд полиции. Вы опросите, запишите данные человека, который проводит область, кто у них старший. Фамилия, имя, отчество, звание, номер удостоверения, откуда он. Есть телефон, сфотографируйте, есть камера, снимите на камеру. У подальшому, Фактична реалізація книг здійснюється через інтернет-магазин -мага... інтернет та мережу роздрібних магазинів буква, яка під вказаним особам без належного документального оформлення. Я вже ж 90-те повернулися до нас в Україну. Ну, на мою думку, це гайтерський до уваду. Так, мабуть, приміщення комусь потрібне. Вони ж орендують його, мабуть, треба їх висвіти. Я хотіла купити книжку. Розчарування їхнього бізнесу. Я в моменту. А на каком основании, если он здесь не проживает? Нам не надо властных квартир на проведение обшивки. И так же... Не, я девушка, девушка, есть ухвалу судов, Шевченко, Скоровинова, Сусанна? Нет, так у меня тоже да, пожалуйста, Да, Да, а милиция здесь же присутствует, которая вызывает... Тут все стирает и... дело. Я уже поняла, что они пытались тут, но они пока не ломали дверь, Катень на самом-то деле. Тут я знаю по закону. Вы трижды должны предупредить об этом. Мы предупредили. Трижды. Если вам не открывают дверь... Кать, подожди секунду. Если вам не открывают дверь, вы взламывать и на третий раз. По закону. Добрый девушка. Ну, сегодня вам первый раз не открыли, встретимся на следующий раз. Все. Развели, я, да. тоже, да. скажите, а он я он тоже, тоже считаю. Да, скажите круто, я тоже считаю. В законе, так и, вариант. В законе да. так и профессионально, подождите. В законе так и профессионально. В следующий раз, раз, да? Вышло. Попризвучий сусок. закончился? Вернее, первая Нет, серия. Не, не, не. Нет, первая серия, только мальчики ждут подкрепления. Ага. И команды все еще, да? Снова сверху. Чтобы еще раз. дали команды. Адвокаты уже должны пускать, так, конечно, да? конечно, должны. А чего же ты вот они так? Это же зрада. А они, может, думают, что это перемога. это порушение права людини на захист. Ты зафиксировала, что да, молодые да, люди да, на театральные да. их взяли? А что вы делали на метро а театральные? Да, да, подождите, подождите, подождите нет, Молодой да. человек, вы нашли понятых, ты взял непонятно где. Посмотри на том, как они выглядят. А потом ты мне будешь рассказывать, что понятые. это не подстава. Ты понимаешь, я? Снимай все. Девушка, не открывать на камеру по-любому? Почему? Открывайте. Мы это выложим в YouTube и расскажем, как что, работает да. Порошенко. Но, чего? А что вы не хотите, молодой человек? Открывайте. Куда давай. Какие понятые крутые? Алкоголиков нашли возле метро и решили взломать чужую квартиру. Замечательная власть. Есть о чем писать. Нет, она журналист, она может стоять там, ней. где она хочет. Нет, так нет. же, как и я. Вот ведется оперативно съемка. Вы, Вы тоже понятаете? Я работник жизни. А... вы меня убирать будете? Нет. Иди сюда. Не мешайте, просто меня снимать <связь> будете. <связь> <и варят, связь> Считай. Я стою там, я где хочу. Ну Данное предприятие в магазины магазина... Розыгры. Что нет. вы делаете? А, вы даже законную вымогу противника в милиции. Да, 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 да. При... О, к где я препятствую? Законную вымогу противника... могли бы Нет, я не мог отойти. Нет, я не могу. Я вам не препятствую, вы имеете свободу. ...встановляет частину надряд предприятия, может указывать на значение опции? А где у нас еще взломщик? Он наверх побежал и сказал, а камеру не взламывают. Сколько вы заплатили? На пиво хватит? Сколько вы Или на Девушка. Не, не, интересно, сколько за вы заплатили? Не, мешайте, от СМТ, okay. Валит, не, ваня, не ваня. надо мне, я вас на основыв... вы. не это вообще. Можна я зайду, я не чую. А, Ви бачите, працівники не лісу. Можливо, і слідчі дії. Тому вас туди не пускають на даний момент. Люди мають право на захист. Коли йдуть слідчі дії, адвоката можуть і не пустити. А якою статтею КПК передбачено, що не можуть пустити адвоката? Відповідно до загальних засад кримінального процесу. То є право на захист, надійсно. будь ласка да? працівників піцерії, які приносили їм піцу, вони теж мали не впускати. Чому вони не пускали? Юлічка, будь ласка, іди сюди, що молодий людина просто вважає ненужним представлятися. Як вас зовут? Дайте провести как свечу дию, не перерывайте, я пожалуйста, ласка раз. Хоть десятый раз. Как, как вас зовут, молодой человек? Как вас? Я вам После того, Еще раз, как я вас зовут? Никто не считает <плотный> даже <плотный> нужным представлением. разумным... <плотный> Я вам переконався Я не знаю, в наявності достатніх підстав для проведення даного обшуку. У приміщенні розташованому за адресу міста Києва Пожалуйста, презентація книги, виходить, буде сьогодні. Я розумію, зараз виясним. Там а находятся сейчас співробітники а міліції. Презентацію перенесли, налоговая закрила магазин Єлена Гураль. Приїхала з Ужгорода, так. Ми да, змогли провести презентацію. Які ваші відчуття, мабуть, розчарування? Як сказав, нет врачу, хотели как лучше, а оказалось как всегда. Мне сказали о том, что в решении суда, юрист только что, только там может быть зафиксировано, какие именно правовые действия вы имеете право совершать по поводу данной квартиры. Покажите мне, пожалуйста, решение суда. Зафиксирую именно. Вот этого меня интересует. Этого, да. Я, извините, улыбаться не буду. Не будет. Да, Фамилию, имя, отчество и... В протоколе, допустим, вот, Назовите, пожалуйста, свою фамилию, у имя, отчество. Вы государство. Потому что я журналист. Смотрите. 20. смотрите, 20. я журналист. Журналист у вас спрашивает, спрашивает, как ваше имя, фамилия, Сычук отчество. Сергей Викторович. Кто? Сычук 21? Сергей Викторович. Раз. Какое удостоверение? Кто вы? Капитан, кто вы? Назовите, пожалуйста подполковник налоговой милиции. Дальше. решение а, суда, номер и дата. Да, да решение суда, но номер и дата. Вы на всей квартире? А да. властника вообще здесь нет. Там есть особое, которое занимает помещение. А особо не имеет к этой квартире никакого от отношения? Тогда нам не надо. Мы будем скрывать так. Компания Осма, доверенность, ордер, посвечение. Я могу вас или не могу? Право... Не, не, могу, да? А право на захист есть? обмежуєте зараз громадян. Боже, прочитайте мою доверенность. Что вам показать нам? Я как адвокат могу попасть или не могу? На данный час вы не можете зайти Почему? в приморщину. Проходите обшук. Проходите обшук? Люди сейчас свободные, сотрудники. Вы обмежете их права? Вы обмежете права? Они не могут пойти сейчас домой. У них есть право на вид Да. Дальше что? Я как адвокат. Я имею право представлять их интересы. Ну кто, кто из вас мельник. Если там я якесь іде з'ятя, должны бути свитки. Я... Ви розумієте? Еще раз повторяю, я дочь э, того, кто здесь раньше проживав. Раньше проживав. Я хочу увидеть рішення суда есть, на като на основі которого. От этой есть. Mm -hmm. И что? Есть, значит, я оглашаю вам. Вы можете кому угодно оглашать. Давайте мы начнем обыск. Я, я еще повторяю, решение суда. Не, нет, решение, решение суда, суда не сначала стоит? вот эти есть процедуры. Покажите, никто его не, выдаются, она нет, не видел. Она я и принимает решение. Я, хочу увидеть решение суда, в котором будут зафиксированы вообще ваши правовые действия по этому поводу. Все, вас еще раз. Прошу, пропоную. Катюня, отойди от двери связку с тем, что отмывается открытые двери, мы будем здействовать техническое проникновение до квартиры номер 63 за улицей. Как, так, а решение куда я... тебе показали? Нет, мне ничего не показали, я все уже зафиксировала. А просто. как мы ловишься а, в как... твою квартиру, нет, показать, конечно, не показали тебе решение? Я в мою квартиру, Напишите да. Напишите потом да, да. жалобу на меня, хорошо? Одну людину випустили. Є движення, виносять коробки, мішки. Да, да. На, на низ сюди зносять з другого етапа. Не, не знаю на який. Ось там мішки стоять.